Ми про водичку подивилися. Давайте подивимося Дніпро в найближчий час, тому що ми розуміємо, що вони якось пішли, е, точково б'ють, Понімаєте да. Так. вони так і будуть зараз да. з Німеччини. У нас вже було більш-менш спокійно, пам'ятаєте якийсь період? Ну, то вони кошмарили: Дніпро, Одесу, Полтаву, Миколаїв, Харків. Тепер до Києва повернулися. ну ми, Ну, видите, периодичность, они показаны с периодичностью. Работа с периодичностью. Mm -hmm. Ну, вот дроны пошли. Да, опять. И опять то же самое. Перемещение, передвижение, вода, медицинские учреждения. Ну, то есть, видите, у них какой-то список есть. Mm -hmm. Ну, что ли, по кругу ходим. Ну, ну что-то есть у них, видите, как они выбирают. Yeah. Да, с другой стороны, тут есть такая фишка, я уже говорила, там, где они собирают информацию, там, где они, ну, может быть, меньше всего бьют. И когда какая-то информация поступает, то сразу же туда летит То есть тут yeah. тоже это. Любасеньки, ставим лайк. Поняла, я пытаюсь вас не так, в По-перше, наступ на Запоріжжя. По-друге, Запоріжжя по обстрілах. І, бо люди вчора писали, що ворог близько, і вони бояться артилерійських обстрілів, таких ну, дуже близьких, активних. за хитрые действия. Но я не вижу, чтобы он был удачно, это наступление или продвижение. Не вижу. Да. Стрелы, Запорожье, что ж, давайте Запорожье, что ж, могу Запорожье. Ну, опасность сразу, видите, опасность. Сразу же первая карта опасность. Все, что связано с водой, от воды опасность отравления. Ну там, к сожалению, воздух, да? Мы смотрели, там писал, присылали мне статью, но это опять же там это не только касается Запорожья, я так понимаю, что это э, всей прифронтовой вот этой зоны, как они обстреливают. Опять, ну, листья, а, что-то а, с водой, воздух, вода. А, радиация, да, получается, и радиация, да? А, и радиация сейчас посмотрим. Запорожская область, есть радиация. Запорожская область, есть радиация. Ну, чтобы прямо она была какой-то, такой, знаете, сильно повышенной. Именно радиация нет. Вот почему показывают воду? Ну, мы смотрели, что они что-то сливают в воду. Ну а, да, мало ей, да. по-перше. Может, может, действительно, какая-то там охлаждение не работает, потому что Днепро же мелкиша стала, на багато. Да, там попажу, все попажу, но все равно, вот что-то с этим. Тут больше вода, а не воздух. Ну, воздух, зрозуміло, що воно тут yeah. такое все. А, ну давайте подивимося, що нам було питання. Дуже цікаве, що, що, що в районі Нікополя Дніпро може трошки пересохнути і росіяни зможуть піти в наступ по Дніпру, по дну Дніпра. Росіяни пойдуть в наступлення по дну Дніпра. Через Дніпро. Росіяни підуть в наступлення через Дніпро. По Дніпро. Они уже как бы задумываются над этим. Вот это. Опять, смотрите, опять это они могут делать вид, что они пойдут. Такое. Опять это как бы отвлекающий маневр. Да. На самом деле, они вот все время показывают карты, что они хотят прорваться где-то одно-два места. Угу. И как будто там, где как будто бы их вообще не ждут. Угу. Таня Клімінко питає, подивіться, будь ласка, Херсон, коли закінчаться обстріли? Якщо ще місяць будуть не гадати, не то міста не, не буде міста. Дуже багато втрачено історичних не споруд. Жалко, це ужас, таке це вообще це, це масло. Херсон. Ну, пока... ну, я не вижу. Вот смотрите, на ближайшее время все равно обстрелы показаны. Угу. Все одно не мало да? ну, Я на, ближайшее смотрю. Люба, Мы вопрос... там смотрели, что должно что-то измениться. Но вопрос времени, вы же понимаете. А ну, даемся Винницу, Люба Браиловская пытаясь подвести пожалуйста, Винницу. Тут тоже видите, на, э, сбор информации прям четко, четко, четко. И за счет сбора информации, видите, идет дьявол. Uh -huh. Только по то, что мы говорили, только поступление какой-то информации сразу идет э, опасность, идет дьявол. Uh -huh. То есть опасность есть. Uh -huh. Не а поля поля, поля просто под лозова, Харьковской области тут есть ну тут есть опасность наведения а за основные казачки опасность диверсии Ну, опасность есть. И вот лазовая, обратите внимание, тут идет опасность. Медицинским учреждением, административным учреждением идет. Все, что связано mm -hmm. с детьми, подростками, mm -hmm. идет. Дроны. Да, есть опасность. Честно. Просто, это э, просят по а потом черневсию. Небесне, йду по ваших питаннях, пишіть їх ще час, пишіть ставте ваші запитання, я обов'язково зараз передаємося, щоб ми встигли. Тоже, от, то же само, видите, шпигуни прям чітко, угу. російські. Тут башня падает, но смотрите, башня под вопросом Львов. Это есть то, что ее могут сбить. Ну, ракету там, или то, что опасность с воздуха. Ну, то есть башня висит, чтобы вы четко понимали. Вопрос. Вот. Или вопрос времени. Все, что связано с... Сбор информации. Видите, тоже сбор информации. Но недаром первое выпали э, шпигуны. Тоже тут и дети, э, и центр города, и перемещение, и передвижение, и свет, и энергосистема. Ну, все, вот этот энергосистема или то, что сильно горит. То есть э, время какое, но ну, башня висит. на да? Ага, Лев. Лев. Медицинские учреждения тоже. Зоны отдыха. И в дневное время будьте внимательны. Вот в дневное время. Тут тоже карты. Предупреждают. Черноцы. Опасность для черноцы. Такая же карта, видите, двойка. Вопрос времени, можно сказать. Угу. Тоже сбор информации. И тут тоже, тут есть опасность десятки мечей. Вот висит она тоже, видите как. То есть нельзя расслабляться. Тяжело сказать, да? Угу. когда они примут решение, чтобы нанести удар. Но опасность висит. Да. Все одно висит, да? Угу, висит. А, Российские паблики заявляют, что они взяли в уже час и в яр. Я тоже не первый раз чую, но... ну, ну, я сегодня смотрела, давайте посмотрим. Российские военные взяли час и в яр. Российские военные взяли. Ну, дьявол, обман. Ну, сразу дьявол зима падает. Так, да, там ситуація тяжола, я відвідала на цей випробування сьогодні. Тіжола, там тяжола, но там вони є все. Ну як завжди, обман. Але тут же цікава заява, мабуть, вони пишуть це якийсь їхній там військовий, але щось пише в я такий знайшов. Мабуть, потрібна якась значуща перемога перед важливою заявою. Які заяви готуються оголосити росіяни? Що вони добили своїх цілі. Ми Зараз, можемо почути різне, тому що зараз все міняється, і серпень поміняє багато. Чи готуються росіяни заявлять, найближчий час, що вони досягли своїх цілей, і все вони молодці, все, все, все. А, росіяни і... готуються заявлять. Обстрілення, проєкції. В Кремлі, так? Да? Они достигают, заяву какую-то они готовят. Важную заявку. Важную заяву. Ну, смотрите, вот к чему-то важному они готовятся. Это правда. И вот здесь вот это, опять же, можно сюда же волкнуть вот эту поездку Матвиенко, которая под санкциями, да, и которая приехала в Швейцарию. И о чем она там говорила, она же пыталась перекрутить эту ситуацию, Конечно. да? Что они не защищали важно, территории, не... что, ну, в общем, бред бредовый она несла. Запустилась выдро. То... Она ж пустили ведро, да? Пустили, я смотрела, да, там целая статья была по картам э, заплачено быстрое решение вопроса. Mm -hmm. И поехала она не только потому, что перед ней была поставлена цель yeah. вот таких громких заяв yeah. с педатизмом, как сказали карты, но yeah. еще порешать финансовые вопросы. Свои и каких-то трех или четырех очень важных персон. Ну, даже no, не можешь. забывайте, что было. это было в Швейцарии. Да. Поезжать, а чтобы не трогали эти активы чтобы да. их там ну в общем все Но это смотрите наверное в паспорте написано украинка нет что... там сказано четко что она да под санкциями да. и что в таких они пошли на то чтобы ну прямо слушайте супер-пупер там вот это да чтобы ей надо было под санкциями ехать на это на эту не конференцию да. я да, ну она выбрала ее, бо она ж там одна з Я да Она не одна поехала, Дима, она не одна поехала. Там группа, и не только она, но там еще несколько человек, которые находятся под санкциями. Ну что ты говоришь, что эти санкции их не до одного места, понимаете? Якщо да, треба, но они, ну... они, написали, что мы идем на очень важную конференцию, очень. Дивіться. вони готові відмінити временно на санкції. За що? Ну, тому що проплачені гроші Просто я ще знаєте зразу, коли про Матвинку говорить, я думаю, що в неї в паспорті написано, що вона українка вона з пітовки сама, вона з Шепетівка. Ну, це... Дима не, в Вікіпедії не написано, що, на неї, що вона у що что Ну, прочитайте Вікіпедію. Ну, вона шепина, вона, ну, я знаю, що вона народилась в Шепетівке. И тут написано, да я, на, делала... я не могу это утверждать, я на нее делала расклад и пишут, что там написано, что она русская где-то. Писали в комментариях. Ну, месяценародженнейшая питовка, это 100%, процентов, я знаю историю, когда я интервью когда Я, я знаю, расклад... я делала на нее расклад, да. Пора... Матвиенко по мужу. Матвиенко, mm -hmm. она по мужу. Она дивна... тютина была. Тютина. Да, тютина. Ну, але родилась в Шепетовке, це правда, 7 квітня. Мать Тютін, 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 де родилася в Шепівці Кам'янець-Подільська область. Це зараз не, не Кам'янець-Подільська, мені кажеться, область. Ну, коротше, таке. Але вони знайшли її, тому що, е, значить, був найлегший спосіб пропихнути її туди. Жінку ж не буде там заламувати і. і не, себе... ну там мужчина, і мужчина, смотрите, там же Лев Толстой їхав, который її обвиняв. Не. Петро, Петро, да? Петро, наверное. Или Петро Толстов, А, Петро ну. Толстой, перепрошу, с Львом перепутал, э, который ее обвинял. Там же делегация из 12 человек, и в том числе в этой делегации тоже были, которые по санкциям. Просто она возглавляла, как я понимаю, эту делегацию. Санкции или санкции, поехала, пропиарила себя Рашку, Луцик просит Надя Голд. Вот тоже я там, да, там, сейчас, Дима, вернемся к тому, смотрите, там люди повыходили, да, частично остались. А у меня вопрос, как же наш дипломатия, да, посол в Швейцарии? Да, да. Почему да. ни одной ноты все протеста? Ой, ну... Вы помните, кто у нас дипломат в Швейцарии? А вы знаете? Ну, это же, по-моему, вот ну, наберите, которая возглавляла у нас судовую систему. Это ну, мадам. я зараз подивлюсь, тебе не Потому что нас же взагалі... не А, Венедиктова! Да, там ну уч... я же говорю, кто возглавлял у нас. Да. Боже, за Венедиктова там с 22-го года сидит. Да. Хотя людина юрист, ну, генпрокурор. Вы, вы понимаете, ни одного слова, да, там возмущались, там были наши, которые выходили там в ну, само посольство. Почему молчит посольство? Тем да. занимается посольство наше в Швейцарии. Посол. Посол. гроши наших олигархий, я думаю. Это и все. Лудьк. Ой, Луцк, будьте внимательны, тут сразу дьявол идет. Либо это может быть какая-то мощная диверсия, Луцк. Либо же это наведение и опасность сразу. Ну, тут еще ночь. То есть тут опасность идет по-любому. Либо диверсия, либо опасность с воздуха. В зоне риска дети, или же все связано с детьми, с подростками перемещение пере... к сожалению смотрите опасность идет ну, было к сожалению в луцк прилет и как вариант как вариант я говорю может быть десятка мечей то есть могут быть жертвы предельное внимание угу. а ну мы же в финале. давайте поднимемся Керменчук Что ждать, к Ой, Кременчук, десятка мечей падает первая. Будьте внимательны, сейчас. Такие карты, смотрите, сразу Кременчук. Уже, к сожалению, проигрывалась. Уже я всем, наверное, показывала старший аркан императрицы, то рождения. Род дома. Предельное внимание. Все, что связано с сельским хозяйством, там, ну я не знаю. Где хранится что-то вот? Скажу, да, урожай собирают вот это вот. Это может быть еще около центра города, центр города. Смотрите, медицинские учреждения, административные. Это карта скорости. Я думаю, что они планируют на ближайшее, они планируют да на ближайшее время, если не будет еще да куда-то переключить себя. Но такие планы у них есть. Окей. Такие на жизнь, любовь. Я вас всех закликаю, берегите себя. В дневное время будьте, Кременчук, нехорошее как-то предельное внимание, я вас прошу. И будьте предельно внимательны, когда днем опасность. То есть и день, и ночь. Да. Вот так да. вот Вот Такие у нас вышел эфир, как всегда, цикавый, насыщенный, все раздавило все стороны. Поняла, Лена, дякую вам за прекрасный эфир. Бережите себя, бережите, кого любите. И нехай в нас будет мир. Максимально швидко, вот так.